Приехали, такая красота. Естественно, гудит тревога. Но закончилась. Что-то так и не понял, что они объявили. Красиво здесь. Волна, правда. Тучки собираются, дождик, наверное, будет. Там Воробьевы горы. Ну ничего, у нас палатка накрыта. Если что, пересидим. И какая прекрасная сижа для рыбалки. Но я удочки не взял. Да. Какой шикарный мангал. Какой шикарный костер развели. Шикарные дрова из пород фруктовых деревьев. Куманек для любимой супруги нашел где-то. И вид шикарно посечено осколками здания. Дык-дык-дык-дык. Такая вот Салтовка. Ну красиво здесь. Вот это парус. 25-этажка, харьковская высотка из новых. Уточки здесь крякают, какие-то гуси. Вон там Воробьевы горы. Но дождик будет. Кстати, некоторые построены, некоторые недостроены, даже краны еще стоят. Тут что-то Славик уже пытается рыбу начать ловить. Правда, вместо удочки у него палка только. Да. Но красиво, романтично. И гудела опять тревога, но будем надеяться, что... Ой, какие облака вообще. Вообще. И вот уже аппетитно шкварчит шашлычок. Ай-яй-яй-яй-яй. А запах такой, что у меня уже кишка кишке бьет по башке. Крупно мясо, крупно лук. Ай, ладно. Все, всем хорошего дня, хорошего вечера. Всем мира, добра, удачи. Всем спасибо, всем пока. И будем жить, ребятушки. По-любому, несмотря ни на что. А нам еще жарить не пережарить. Еще и куриный, потом из 3 видов мяса. Все.